Елена Слонова. Мне 9 лет. Хочу быть известной артисткой. Я очень люблю отдыхать на море за то, что можно покупаться. Я очень люблю. 9 лет. Меня зовут Илья Сиденко, Мне 8 лет. Я занимаюсь 4 года. Я занимаюсь 5 года. 5 лет. 5 лет. <свят> Молодец. Красивая, хорошо поет. Мне сильно красивая одежда. Сильно красивая прическа. Я привыкла, что меня так постоянно называют. У меня мама любит походить красотой, так и я в нее пошла. А вот Илюша, он какой-то... Ну, он веселый. Он любит помолчать, любит побаловаться иногда. от страха <laughs> боимся не получить первые места или там что неправильное что-то сделаем а так потом выходит все нормально успокаиваемся Девчата, на Меня зовут София Кувавина, мне 10 лет. Я занимаюсь в иностранной и вокальной студии дебют. Я пою песню про Украину. Она о любви к нашей родине, Украине. И я чувствую себе настоящую Украину. Песня довольно сложная, но учила я ее где-то год. Я пела сегодня песню Полюшка, что она мне очень понравилась, и я решила ее выполнить на этом конкурсе. летать долго буду во облаках И не верил словам ты моим Я собою забрал Не ходи, не ходи в сене Поле, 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 полюшка Ты закрой, ты закрой двери Не теряй, ты не теряй головушку Не ходи, не ходи Потеряла покой Небо не достать рукой И не греет тепло глаз своих. Словно день. В сене. Поля, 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 ты Ты закрой, ты закрой дверь.